Банановые коктейли – это всегда вкусно. Давайте проверим уникальный рецепт бананового средства, которое не только вкусное, но и поможет вам справиться с бронхитом и кашлем. Этот рецепт хорош для вашего желудка и имеет множество преимуществ для здоровья. Для приготовления средства вам не понадобится много времени. Рецепт не имеет побочных эффектов, и он отлично подходит даже для детей. Рецепт бананового средства от кашля. Вам понадобится банан 2 штуки, средних спелых, кипяченая вода 400 мл, мед 2 стл. Приготовление. Возьмите 2 средних спелых банана и разомните в миске до получения пюре с помощью ложки или вилки. Залейте 400 мл кипяченой воды и оставьте на 30 минут. Затем добавьте 2 столовые ложки меда. Смешайте хорошо, и ваша комбинация готова. Как применять? Вы должны подготавливать свежую дозу каждый день. Употребляйте это средство 4 раза в день по 1 чайной ложке. Через 3-7 дней кашель вас покинет. Рецепт довольно популярен среди детей и обеспечивает мгновенный результат. Таким образом, вместо того, чтобы принимать антибиотики и лекарства от кашля, попробуйте это чудесное средство. Спасибо за просмотр ролика. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте отметку «Нравится». Оставляйте комментарии. С вами была Алиса Иванова.